В этом фильме мы расскажем о кругосветном путешествии на автодоме вчетвером. Я, моя жена Ли и двое наших мальчишек. Через Ближний Восток и африканский континент мы доберемся до самой южной точки Африки – Кейптауна, погрузим машину на корабль и отправим ее в загадочный Уругвай. Потом пересечем обе Америки и через Тихий океан вернемся домой. Мы сделаем наш путь образом жизни, пусть и на время. Подписывайтесь на канал и путешествуйте вместе с нами. Едем к самому большому метеориту на нашей планете. Хоба – крупнейший из найденных метеоритов на Земле. Огромный кусок космического металла весом 60 тонн упал совсем недавно, 80 тысяч лет назад. Мы его понюхали, лизнули, не знаю, обычный метеорит. Мы в Намибии. Это кусок космоса. Это кусок неизведанного мира. Сколько полезных вещей можно было бы из этого железа отлить? Подков, например. Национальный парк Этоша до 1960-х годов считался самым крупным в мире. Однако после был сокращен на 3/4 по политическим причинам. Крутецкий. В Намибии встречается около 114 видов млекопитающих, среди которых редкие и находящиеся под угрозой. Въезжаешь и погнали. 200 километров по гравийке, поднимая столб пыли. Сразу же у входа нас встретили антилопы Томпсона. Нехотя разбегаясь в разные стороны, проводили грустным взглядом гну. Гордо вышагивала птица-секретарь. Мирно паслись зебры, красуясь полосками, и на все это свысока взирали медлительно-пугливые великаны-жирафы. Эти элегантные животные саван давно признаны членами нашей команды самыми грациозными в Африке. И, конечно, самая большая концентрация там, где устроены водоемы. Антилопы Куду и Импала стоят поодаль, вежливо соблюдая очередность. Хитро снует туда-сюда лисица, желая не только напиться, но и закусить. Трусливо бегают в своих приземленных мыслях нелетающие куропатки. Нагло, без очереди подходят озабоченные мыслями пумбы. И над всем этим склоняются жирафы, пытаясь как-то пристроиться, согнуться в 3 погибели, выставив вперед передние ноги, чтобы достать до живительной влаги. Иногда задумываешься, если считать, что природа не может быть несовершенной, то зачем придуманы такие сложности? У населения африканских саван не только в почете водоемы, но и редкая тень. Спрингбоки, сгрудившись дружной компанией, еле умещаются под кроной щуплого дерева. Антилопы гну очень смешные и, кажется, с другой планеты, думают, как бы улететь обратно. А вот Каама явно у себя дома, но смотрит на всех недоверчиво, как на пришельцев. Мы так и не встретили кошачьих, но, по общему мнению, нам не хотелось наблюдать за инстинктами хищной природы, как кто-то кого-то убивает и ест в этом совершенном мире. Милые страусы резко выделяются из парнокопытной публики, живут большими группами, а самцы очень любят танцевать для своих дам. Несмотря на то, что страусы кажутся безобидными, они способны постоять за себя, нанося опасные удары ногами. Кстати, то, что страусы зарывают голову в песок, спасаясь от угрозы, всего лишь миф. Ну и, наконец, царь зверей. Его величество слон. Вернее, почти царь, ведь странные люди придумали понятие вершины пищевой цепочки, а не объем мозга, где мясоеды занимают верхний пьедестал, а величественного слона не включили за вегетарианство. Крупнейшие сухопутные животные на планете. Вес взрослого африканского слона достигает 7 тонн. Продолжительность жизни до 60 лет. Обладают исключительной памятью и интеллектом.
Слоны живут в сложных семейных структурах, где царит матриархат, но самцы держатся отдельными группами. Беременность длится больше 20 месяцев, слоненок рождается весом около 100 килограммов и нуждается в материнской заботе до 5 лет. Мама оберегает его, закидывая грязью и пылью, чтобы скрыть его запах от хищников. Все стадо принимает участие в воспитании слоненка, пока он не покинет его в возрасте 10-12 лет. Слоны могут проходить в сутки до 50 километров в поисках пищи и воды, общаясь на расстоянии с помощью звуков и вибраций, которые воспринимают через подушечки ног. А спят всего по 3-4 часа в сутки, стоя. Но самое уникальное то, что слоны способны скорбеть, когда теряют членов стада. Они могут возвращаться к месту гибели, чтобы попрощаться. Нам понравилось. Это лучше, чем было в Кении, и несопоставимо дешевле. Иногда казалось, что табуны диких животных, пробежав по дороге, втопчут нас в песок, так много их было. Почувствовали единение с дикой природой, несмотря на снующие туда-сюда джипы с фототуристами. Правда, как всегда, все омрачалось трясучкой по бесконечным рифленым гравийкам, разбалтывающей ходовую и потроша мебель из машины. Все же наше гнездо не приспособлено на такие страдания. Оно нежное, домашнее, а не дикое. Мы едем на запад страны по идеально ровным дорогам. Наша цель – дикие аутентичные племена. Намибия – это уже другая белая Африка, очень напоминающая чем-то Дикий Запад. Здесь много европейских лиц, мужчин в ковбойских широкополых шляпах верхом на огромных джипах, а ограждения вдоль дорог говорят о частной собственности. Теперь уже сложно найти съезд в саванну, и приходится ночевать прямо на трассе. Мы готовились, но все оказалось не так, как предвиделось. Впрочем, как и всегда. В городе, вокруг которого раскинулись национальные селения Химба, уже ходили, сидели в тени деревьев или стояли в очереди супермаркета полуголые женщины с красной кожей и с непременным младенцем в рюкзаке из коровьих шкур за спиной, обвешанные ожерельями, украшениями из подручных средств и дредами, уложенными глиной. Химба – уникальная народность Африки, живущая на севере Намибии, сохранившая свою удивительную культуру, быт, внешность. Наверное, самое узнаваемое племя в мире, в основном благодаря манере женщин наряжаться в наряды и украшательства, создавать неповторимые прически на головах, обмазывая косички глиной цвета охры. Ну и, конечно, топлес. Иногда встречаются очень колоритно одевающиеся в больших самоварных юбках и шляпах, напоминающих акул, женщины. Это племя Герера, а шляпы их символизируют рога коровы. Они родственны с Химба, но манера одеваться сильно контрастирует. Быт племен и популяция сохранены даже несмотря на передряги судьбы, гонения правительством, страшнейшую засуху и натиску туристов. Мы обалдели. Нельзя было пройти мимо, не залюбовавшись. Но никто на них особо не пялился, а они, казалось, чувствовали себя в своей среде, в привычной обстановке. Мы даже усомнились, стоит ли ехать в дальние селения по убитым грунтовкам. Мы уже все увидели здесь. Но нет, ехать стоит. Yes. Yes. How much? How to find Himba village? Himba. Himba village. Опять перед нами километры песчаной пыли до ближайших деревень. Есть ощущение, что все они заброшены, дряхлые соломенные хижины с гуляющим ветром в них, пустые скотные дворы, изгороди. Коровий запах. Вот начинаются появляться люди. Осторожно идут навстречу, улыбаются. Кто-то уверенно и недвусмысленно протягивает руку. Thank you. Девчонки. Hello.
Ахунгумуре. Детвора берет нашу машину в кольцо. Угощаем сладостями. Кажется, мы опять не подготовились, и сладостей не хватит на всех. Следом появляются взрослые и нехотя приглашают во двор. Встают в шеренгу для фотографирования. Видно, что все заучено и повторено сотни раз. Видно, что устали от навязчивых приезжих, но деньги нужнее. Хотите, мы станцуем для вас? Нет, спасибо. Все вокруг пахнет необыкновенным запахом многотравия, молока и чего-то еще. Женщины, дети, вещи, хижины. Кажется, что эпицентр запаха – женская грудь. Что-то томящее и терпкое в этом запахе немного уносит голову. Мужчины скромны и немногословны, не вмешиваются в диалог. Женщины решают все. Химба никогда не моется. А женщины каждое утро покрывают тело и волосы аджизи, специальной пастой из красной охры, животного масла и ароматных трав, и каждый вечер соскабливают ее. Девушки заплетают сложные косы, а замужние женщины носят головной убор – эрембе из овечьей кожи, который является символом их нового статуса. Женщины носят кожаные юбки и множество украшений – ожерелья, браслеты, медные кольца. Каждое украшение имеет смысл. Оно может обозначать возраст, семейное положение или социальный статус. Просто украшений ради красоты здесь нет. Жилища их просты и скромны. Они не любят ничего лишнего. Химба полигамны. То есть отношения между мужчинами и женщинами не имеют строгого порядка. Считается, что это полностью искореняет ревность. Дорогим гостям же предлагается в качестве гостеприимства провести ночь с женой, а мужчины часто не знают, чьи дети от них. Перед нами рассыпают украшения, снимают амулеты и браслеты. Бери. Всего несколько слов на английском, остальное жестами, глазами. Все втридорога. Покупаем самую малость. Теперь запах химба будет и в нашем доме. Скупо благодарим и уходим. Мы не рады, слышим в ответ. Простите, может, и в другой раз. Привет, Ангола! И вот мы в Анголе. Пересекли границу в диком месте, на пограничном переходе. И Намибия даже не взглянула, а Ангола что-то долго писала, заполняла, заставляя стоять перед окном топчасть с ноги на ногу. И, о чудо, шлагбаум открыт. В отличие от засушливой Намибии, природа здесь благоухает живыми зелеными красками, дышит. В сотнях разливах и ручьях реки Кунене люди моют и стирают посуду, одежду или самих себя. Огромная плотина возвышается над всем этим, скупо раздавая воду жаждущей почве. Здесь все зависит от ее точки зрения. Захочет и все превратит в пустыню. Навстречу попадаются лихие мотоциклисты и трехколесные муравьи с женщинами в ярком одеянии или полуобнаженные в кузове. Пугающее бездорожье, грозящее завязнуть в песках. Исполины, баобабы раскинули свои ручищи в стороны, словно говоря: «Это все наше, мы здесь хозяева». Такое количество их не видели ни в одной стране.
Итак, поводом поехать в Анголу явилась отмена виз, дешевая солярка и отличная от соседних государств, в некотором плане, как представлялось, культура, история, ну и чего-то там еще необычное. Бывшая португальская колония с языком, который привычнее слышать на западном побережье Пиренейского полуострова, португальский сразу же неожиданно и приятно резанул ухо. Crocodiles. Yeah. A lot. Страна со сложной и жестокой историей, 30-летней гражданской войной только начинает открывать свои объятия туристам. Здесь пытаются победить одну из сильнейших коррупций в мире. Экономика страны держится в основном на нефтедобыче, но деньги таинственным образом утекают из бюджета. У власти страны многие десятилетия стоял папа самой богатой женщины Африки. Ну, это случайное совпадение, конечно. И еще куча своих проблем и, надеюсь, своих приятных особенностей. Bye, obrigado. Obrigado. 100 километров бездорожья, тряски, пыли, усталости, и вот, наконец, колеса мягко ложатся на серую полоску асфальта. Нас охватывает чувство порядка и спокойствия. Мы продолжаем движение. Неожиданно опускается ночь, поджигая линию горизонта багровыми огнями. И опять танцы, песни, эти неотъемлемые части жизни любых народностей Африки, находящих в них радость и беззаботность. Но кто еще в мире так музыкален? Тут же на площади перед католическим храмом собралась какая-то церковная миссия. Люди, одевшись по-праздничному, очень активно принимают участие в религиозной жизни. Мы в Лубанга, большом солидном городе на юге Анголы. Да это же маленькая Португалия, уютная мозаичная брусчатка кальсада, орнаментно расстелена на тротуарах. Модно одетая молодежь смешивается со студентами в форменных халатах, шумной толпой, бегущей от учебных заведений. Все тенистые места под деревьями заняты веселыми молодыми людьми, потягивающими пиво из крошечных бутылочек. Этот культовый напиток здесь продается в мензурках объемом 250 мл. Яркими цветами расписаны фасады зданий, узкие улочки, за поворотом которых скрываются питейные заведения. И в то же время это Африка. Расписные женщины снуют с тюками на головах, много бедных. Подростки и попрошайки тянут к нам руки в надежде схватить удачу. Африканцы, мулаты. Встречаются и диковинные племена, пришедшие из далеких деревень в надежде заработать. Все смешалось, колониальная культура и исконная. Все помножено на время, в результате Ангола. Более контрастной страны мы не видели. И мы в восторге. Ну и, конечно, язык. Португейш. Путающий, ломающий мозг, непонятный и не желающий понимать нас. Все замешано. Салат готов. Мы не часть его, мы лишь смотрим со стороны и пробуем.
На главном рынке Меркадо Муниципал меня словно разрывают на части. Туристов здесь пока нет, но все крайне доброжелательно. Город в объятиях белокаменной статуи Христа, символа португальского владычества во многих частях света, смотрящей свысока на жителей Лубанга. Тут же девушки из племени Мвила, готовые сфотографироваться с вами. Серра да Леба – горный массив, а также перевал 1845 метров над уровнем моря. Многие считают его визитной карточкой Анголы. Дорога серпантин. Машинки, словно игрушечные, медленно ползут по ней в гору или лихо, словно по треку, спускаются вниз к бездне ущелья. Тут же водопад, серебряной лентой, разбиваясь о камни тихим звоном, роняет свои стеклянные струи к горному озеру. Мы тоже не можем устоять перед силой земного тяготения. В следующей серии мы вновь встретимся с океаном, поймем, что чувствуют ангольцы, посетим самый дорогой город мира и разгадаем его тайну. Намокнем в великом водопаде, узнаем о проклятии альбиносов и разберемся, почему страна смогла сохранить свои традиции. Путешествуйте с нами, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.